От слов твоих я ежусь, как от ветра, от рук холодных кутаю лицо. Когда ты рядом, мне так мало света, но связан я с тобой давно кольцом. И оба мы, как раненые птицы, но к небесам хотелось вновь взлететь, где б не держали ни одни границы, и снова там любовью заболеть. Мы окольцованы с тобою не любовью, а окольцованы мы грустью и тоской, и связаны одной мы только болью. Ты не моя, и я давно не твой. Венчание — свидетельство Христа. Он всемогущ и прозорливо око, чтоб жить начать нам с чистого листа. Какого нам дождаться надо срока? Как жить, не обижая нам друг друга, чтоб вновь любовь насытила сердца? Не разорвать, коль огненного круга, прощения просим у Всевышнего Отца. Мы окольцованы с тобою не любовью, а окольцованы мы грустью и тоской, и связаны одной мы только болью. Ты не моя, и я давно не твой.